Всем привет из Северного Крыма. 24 26, извиняюсь. 26 мая 2020 года. А вот 24 градуса тепла. Только что смотрел. Вон, видите, что творится. Вот это я понимаю, акациевый гул. Пчела пошла массово на лох и на акацию. Видно? Пыльцу прут. Вся пасека гудит. Ну, что-то вот это вот, я понимаю, дает акация. Акации есть местами, сами видели. В соседнем селе есть побольше акации. Я сегодня ездил. Там снимать не снимал, там ярмарка. В школу надо было нам съездить. Смотрел, там акации неплохие. У меня есть в 2 километрах от меня лесополоса идет хорошая, тоже молодой акация. Ну, есть акация тут. По селу у меня наверху, здесь она подмерзла, а в низинках там получше. Ну, плюс лоха много цветет и глядище. В общем, все вместе. Видно, да? Что творится? Ну, сейчас вот так отойду. Я тут просто мешаю пчеле, короче. Ну, вся пасека. Вся пасека гудит. Вот это я понимаю, дает акация. Ну, в смысле, взяток пошел. Реально акациевый. О, сколько пыльцы прут. Желтую пыльцу прут. Ну, сейчас как раз переменная облачность, тучки. Дождя пока не было. Утречком пробежал дождик. О, отойдем. Пчелка мешает. Короче, идет движуха. Пошло движение. Всякий гул. Вот это я понимаю. Нашел взяток. Ну вот так именно это первый день, прямо чтобы вот так гудело. Солнышко он пробивается. Короче, тучи закрывают небо, взяток утихает, пчела такая притихает. Солнышко вылазит, начинает пригревать, опять начинает. Вот дети солнца. Видно сразу, которая послабее от семейки. Самая слабая у меня сейчас. Сразу видно лёты, которые мы подсиливали от семейки, которые повеселее. Что творят? Баки. Баки молотят тоже. Баки нормально молотят, кстати. Когда идет такой взяток, то все молотят. Ну, такого не было сегодня гула еще. До обеда был лед неплохой, но вот так вот прям не было. Реально сейчас загудели с обеда. Вот солнышко опять тучи закрыли. С тучи закроют, опять температура чуть-чуть подспадет. Пчела будет меньше. А так, получается, солнышко вылезло и пчела поперла. Набрали. Да все полные прилетают, он битком. Полные пузы. Ну, такой взяток, да. Быстренько магазины зальют. Вот такой должен быть акациевый гул. Просто пчела массово, получается, полетела. Видно, к обеду начала хорошо давать. Прогрелась. Акация, лох, глядичья начали давать. Значит, в этом году получилось, все вместе цветет. Короче, акация, лох и глядичья все вместе зацвело. Погода не дает. Если бы вот погода была хорошая, было бы вообще отлично. Они сейчас за несколько дней занесли бы так, что ульи бы от меда трещали бы. Сейчас проскочу. Что творят? Стоит гул. Вон сколько пчелы возвращается. Полная битком. Пыльца. Нектар. Ну, больше с нектаром идут. Брюхи тянут полные. Сейчас зальют моментально. Блин. Прогнозы не радуют. Опять там дожди такое. Ну как, дожди вроде хорошо, блин, но они нужны были
Раньше, а не сейчас. Лучше бы они в марте, в апреле шли эти дожди. А не в мае, когда нужно мед собирать уже. Он опять тучи. С другом, с Олежей разговаривал по телефону. У них дождик прошел в Красноперекопске. У меня утром было. Сейчас не было. Что творят? Что творят? Вот это я понимаю, взяточек. Какого бы взяточка с недельку. С недельку такой взяточкой можно было откачать уже майский мед. Пыльцы в основном желтую прут, оранжевую. Желтая, оранжевая. Что-то черной мало начали нести. Видно, пчела с мака переключилась на другие более интересные медоносы. Ну, сейчас лох начинает давать. Он тоже пыльценосы, медоносы. И с глядичей тоже и пыльцу несут, и нектар. Поэтому они с мака уже переключились. Сразу видно. Взяток поменялся, потому что до этого черной пыльцы несли. Вчера еще несли много черной пыльцы. А сегодня он уже нету черной пыльцы вообще. То есть мак их уже сегодня не интересует. Есть другие более интересные медоносы и пыльценосы. А мак он не дает меда, он только пыльцу дает. Поэтому они переключились. Сегодня на лохе, на глядище и на акации. Акации мало, нормальная, я же говорю, клочками, поэтому в основном лох сейчас идет и глядище трехшипное, лох узколистный. Этого добра у меня навалом. Лишь бы погода была. На пруд. Весь вопрос сейчас, говорю, в погоде. Погода будет давать нектаровыделение, чтобы было. Надо жара. Солнце надо. Лох и глядичье выделяют только тогда, когда солнце светит. Вот солнце посветило, и пошло капитальное выделение. Ах, какой, блин, запах. Ну вот это стоп, все, это уже сейчас запах, вот я могу сказать точно, что лох дает и глядичье дает. Ну, запах. Ни с чем не спутаешь, вот прям. Когда вот у меня цветут именно деревья, акация, глядичье, лох скалистый, этот запах вот ни с чем не спутать. 100% я могу сказать, что дает. Глядичье, лох дает. Начали давать. Ну, причем, я же говорю, в обед вот солнышко посветило. И в обед попер. Сейчас тучки закроют, опять стихнет, а так. Вот так вот оно, фестивали такие, короче, погодные. И по прогнозу там опять дожди. Вроде как вот сейчас вот получается для летнего взятка это просто отлично. Дожди. Они нужны. Вот, а именно для вот этого майского взятка с деревьев это плохо. Потому что, я говорю, буквально бы недельку бы вот так вот посветило бы сейчас солнышко. Как это обычно было у нас раньше в это время. И были бы магазины у меня полные. Мне сейчас пришлось бы накидывать еще 2-3 магазина. Ну, 2 накидывать. Короче, по 5 корпусов бы сейчас стояло бы. 3 из них, получается, бы заливали бы медом. Ну, 2 стабильно бы медом залили полностью. Ну, как это обычно должно происходить. Вот видите, вот это взяточек, я понимаю. Даже вот слабачки и то шуршат. Слабачки эти. Ну, слабачки подрастут потихоньку. Эти мы маточку, на обоим сменим маточку в этом году. Постараемся. Как зайдут тут в ройку. Никак не могу их завести в ройку в этом году. Вот что творят. Идет работа. Блин, аж душа радуется, когда стоит такой гул. А сейчас вот это тучки эти все опять испаскудят. О, какая сетка. 8 семей, короче. Небо гудит просто. Гул стоит.
Я сейчас вышел в мастерскую работать. Пообедал, блин, услышал гул такой. Ну вот, уже, видите, раз сразу вот уже меньше лед. То есть пчела, получается, определенное время вылетела, очень много пчелы. Теперь она возвращается. Массово раз, видите. Получается, холодает, они спешат, ну как тучи. Солнышко прячется за тучи. И пчелы быстренько спешат домой. Сразу все, и получается такой вот гул массовый, такой. Они говорят, ну сейчас раз, они размеренно уже будут летать. Но дело уже идет после обеда. Пчелы — это дети солнца. Солнышко светит, они шуршат. Солнышка нету, они по домам сидят. Так как люди. Люди тоже дети солнца. Ну, во всяком случае, южане. Мы тоже. Солнышко присветило, и все из домов повылазили. Солнышко спряталось, тучки. Пасмурно, дождик, все по домам, по норам зарылись. Нет желания выходить на улицу. Так же и у пчел. Все, пошел я, короче, делать корпуса, потому что я чувствую, что сейчас у меня так они, как полупится этот расплод, только успевай корпуса накидывать. Чувствую, в этом году, наверное, по 7 корпусов точно выйдут. Потому что пока нету нормальной летной погоды, маток не давят медом, и они шуруют уже на 3 корпуса расплода, короче. 3-й корпус, там где был мед, его уже почти поперегоняли в расплод. Вот. Тот, что был майский мед до деревьев, нанесли, что я показывал, его практически весь уже матки перенесли. Ну, по 4 там рамки точно расплода уже в верхнем корпусе. Маточки нашпарили. И внизу я вчера разбирал пару семей быстренько. Не было времени снимать. Вот эти пару семей разобрал. Там, короче, расплода уже там нормально. Он как полупится весь. Еще надо идти корпуса делать. Все, пошел я заниматься, клепать корпуса. Всем пока.